Всем привет! Вы на канале Анюты Журила. Сегодня хочу рассказать о детском кашле. У меня немного уже опыта собралось за 3 года, поэтому могу поделиться своими знаниями, опытом и то, что меня врачи учили изначально, наш педиатр. Детский кашель, вот давайте возьмем, наверное, не то, что с года, в районе года, а с самого рождения ребенок и там до 3 лет. Вот это мой опыт. Кашли у нас были всякие разные, на разном этапе жизни ребенка, и когда он был совсем маленьким грудничком был кашель, и уже вот постарше возраст. Это ж вирусом болеем часто, вирусными инфекциями, поэтому постоянно, как правило, сопровождается кашлем. Кашель ребенка до 3 лет, это точно, лечить особо ничем нельзя. Но вот он лечится чисто свежим воздухом, прохладным, увлажненным, если вы дома, водой, много такой питьевой режим, очень сильно питьевой. Никакие сиропы, ничего давать нельзя в таком возрасте. Ребенок слишком мал для того, чтобы откашливать то, что делают сиропы. Вот сиропы бывают там несколько видов, например. Отхаркивающие сиропы есть и которые прекращают кашель. Так вот, отхаркивающие сиропы, вот эти, которые увеличивают количество мокроты, принципиально нельзя давать ребенку. А те сиропы, которые останавливают кашель, тоже нельзя давать, потому что прекратить кашель, когда есть слизь внутри, этого нельзя делать, да, можно усложнить ситуацию. Информация вот эта вот кашля, она касается также и необычного кашля вирусного, да, а также бронхитов. Все бронхиты максимально они вирусные. Иногда бывает бактериальный бронхит, когда уже нужно пить антибиотики. Вот у нашей знакомой девочки, подружки, вот у нее уже был прям бактериальный бронхит, который уже надо было лечить антибиотиками. То есть немножко запустили, где-то неправильно лечили, поэтому вот запущенный такой бронхит был. А так все бронхиты даже лечатся максимум ингаляции через небулайзер дышать. И то можно смотреть нужно по кашлю, потому что если, допустим, сильно надышаться физраствором, либо же покупать ребенка в сильно распаренной ванне в 100% влажности, то можно плохо сделать, потому что вся мокрота, которая собралась, она разбухает, и ребенку очень сложно выкашлять вот это все, потому что бронхи и вот эти все пути, они узкие, отекшие, еще и слизь вот эта разбухает, и ребенок вообще он задыхается, настолько кашляет, ему надо выкашлять, а он не может, поэтому это так, очень стремновато. А лечить это как-то и не лечится ничем. То есть вот вы выпаиваете, отпаиваете ребенка, чтобы природным способом вот эту мокроту разжижить. Такой обычный вирусный кашель, он, как правило, проходит сам, если правильно к этому относиться. Не давать вот этих лишних сиропов, чтобы не ухудшать, потому что количество мокроты от этих сиропов увеличивается. Очень много воды, компотов, чаев давать ребенку, чтобы отпаивать. Выгуливать его на свежем воздухе, чтобы он дышал. Они даже меньше кашляют там на свежем воздухе, им дышать легче. Увлажнять воздух, если у вас сухо в квартире. Если душно, открывать окна, проветривать квартиры. Ну и, конечно, больше гулять. Вот, наверное, бронхиты и вообще всевозможные кашли, они намного быстрее проходят, вот когда вы много гуляете. Вот прям целый день гулять надо для того, чтобы вот быстро прошел кашель. И поверьте, у нас были очень такие сильные кашли. Я прям бежала к врачу, говорю, это там не коклюш вот этот, потому что, коклюш это ж вообще там 90 дней кашля жуткого, аж до рвоты доходит этот кашель, насколько это все так очень интенсивный он. Поэтому с врачом консультируйтесь, но узнавайте вот эту информацию, подтверждайте мои слова. А те врачи, я считаю, которые выписывают сиропы типа амброксолов, это как такое преступление прям ребенку годовалому, допустим, либо меньше, либо чуть старше, до 3 лет давать сиропы, это ужасно просто. Вот единственный момент, тоже очень сильно у меня ребенок кашлял, очень сильно, и я прям уже сдалась, потому что я еще болела, это так накрыло меня. И я купила сироп Бронхостоп, это как бы сироп,
просто от кашля. Он стоит 150 гривен. И там в составе 2 травки. Тимян и малинка, там сиропчик малинки. По факту там 2 травки, муравки, которые я там 2 ложечки этого сиропа дала ребенку. И все, больше не давала, потому что как-то я повелась, да, на вот эту тему сиропов. Но в итоге я понимаю, что это же все бред собачий. Я не знаю, вы можете, конечно, меня исправлять, но это мое убеждение. И вот педиатр, который с нами работал изначально, вот такие какие-то хорошие советы давала в плане лечения, как-то аргументировала это все, поэтому я у нее много научилась, и действительно мы лечимся по факту. Вот если нужны какие-то препараты, мы пьем, и если не нужны эти сиропы, они же только вредят, и вы же только можете усугубить вашу проблему кашля. Вот, поэтому это мое личное отношение. Если даже очень сильно ребенок кашляет, вы, допустим, пошли к врачу, прослушали его, никаких хрипов нет, это не пневмония, это там, может, даже если бронхит, но не бактериальный, а вирусный. Это неприятно, это очень сложно, когда ребенок кашляет, задыхается, но по сути лечения от этого особо нет. Ничего вас не спасет, кроме как упорно гулять и отпаивать ребенка. И будет вам радость. Конечно, у нас были такие моменты, когда я держала на руках всю ночь или там полночи ребенка, потому что так закашливается. Но это вот у многих родителей мы это переживаем. Поэтому, надеюсь, была полезна для вас эта информация и мои мысли. Пишите, может, свои какие-то рассуждения по этому поводу. А так, всем спасибо за просмотр. Смотрите остальные мои видео. Всем пока!